неправильно, наверное, разрушительно. Но иногда мне хочется ослепнуть. Оставить на стоп-кадре на моменте, где все было ментально и в моменте удивительно. Где я любил, она была красива вот так, как есть, без лака и курсивов. Чтобы избежать предательства, обмана, замешательства при виде того самого лица, где я любил, не зная окончательно, полюбит ли когда-нибудь меня, где солнце каждый день светило удивительно, и даже дождь казался ерунда. Попробую. Нажму на паузу, пусть весь состав длиною в календарь по стрелке влево катится. И пусть кому-то вовсе жизнь моя не нравится. Я не сверну, останусь здесь. И даже если скорость велика, пусть в паузе что есть останется. Мне наплевать, какие тормоза.